Прийнято закон про декомунізацію, що це рішення вирішується на найвищому рівні, було прийнято. І тому ми не дозволимо їм порушувати процес декомунізації. І будемо все-таки намагатися їм пояснити, що потрібно йти в ногу з часом. Україна сьогодні українська, не радянська, не російська, а українська, шановні, і усвідомте це, і буде все нормально. Четвертый раз нас переименовать Пускай будет уже маршал Жукова. А ребят, пусть там эти деньги, пусть лучше памятники сделают, за них увековечат. Потому что парни тоже, как говорится, люди тоже не виноваты, это дети. Не надо над ними издеваться. Просто красивые памятники сделать им, там, где они погибли, и все было бы прекрасно. Извините, но это не оскорбление. У нас миллион более важных дел или миллиард. А вот эти наши руководители придумывают вот эти вот законы, чтобы сталкивать молодежь, наше будущее, с нашим прошлым. Вот что они делают. Вам